Впервые в истории зафиксировано свечение эпохи космического рассвета. Телескопы КЛАСС поймали поляризацию реликтового излучения, сигнал, оставшийся с эпохи космического рассвета. А в другой части неба 800 тысяч галактик, запечатленных проектом Космос Веб с помощью телескопа Джеймса Уэбба. Это как заглянуть в младенчество Вселенной. Тем временем Хаббл изучил спутники Урана и обнаружил аномалии, темные участки там, где должно быть светло. И это только начало. Самые громкие открытия этой недели уже переписывают космическую историю. Чтобы узнать об этом и других открытиях, переходи по ссылке ниже.